Амруло Хаджа в Забайкале живет уже почти два года. Решение переехать сюда из теплого Таджикистана было принято неспонтанно. Учиться в России юноша мечтал с детства. Причем именно на врача. В далекой Забайкалье единственного сына родители долго не отпускали. Поэтому поступить в ЧГМА на кафедру анестезиологии и реаниматологии юноша смог только после окончания филиала Таджикского медицинского университета и работы терапевтом в местной больнице. В 2011 году приехал в Забайкалье, и здесь огромную роль играл заслуга моего друга Азаму Филхом. Он здесь работает, он тоже здесь учился. Сейчас он работает в Чаре и его дядя. Я хотел учиться вообще в России. Ну вот мой друг позвонил, сказал, если что, ты можешь приехать сюда. На сегодняшний день Амруло уже получил заветную специальность и теперь участвует в государственной программе по переселению. Согласно ей, соотечественники для переселения могут выбрать четыре района края Бординский, Газимурозаводский, Магочинский и Нерчинскозаводский. Как говорят специалисты, наибольшей популярностью у приезжих пользуются Борзинский и Магочинский районы. Как раз на последнем остановился и Амруло Хаджа. В конце декабря молодой специалист отправится работать в Могочинскую центральную больницу. Впрочем, этот случай скорее исключение, чем правило. Чаще всего граждане из Армении, Таджикистана, Азербайджана и Украины работают в других сферах деятельности. Из общего количества участников только 163 человека имеют работу. Это составляет всего 52% от общего числа участников и ну традиционно так сложилось, что э, наиболее востребованными вакансиями являются строительная сфера и сфера обслуживания. 31 декабря 2012 года истекает срок действия этой программы в Забайкальском крае. В связи с этим сегодня краевым УФМС, министерством трудовых ресурсов и демографической политики и главным федеральным инспектором разрабатывается новая целевая программа на 2013 и последующие годы с учетом уже полученного опыта. В частности в будущем вместо четырех районов, доступным для переселения, планируется сделать весь Забайкальский край. Светлана Тулунова, Евгений Погорелый. Время новостей.